как бы ударом страшного тарана. Здесь половина дома снесена. И в облаках морозного тумана обугленная высится стена. Еще обои порванные помнят о прежней жизни, мирной и простой. Но двери всех обрушившихся комнат раскрытые висят над пустотой. И пусть я все забуду остальное, мне не забыть, как на ветру дрожа висит над бездной зеркало стенное на высоте 6-го этажа. Оно каким-то чудом не разбилось. Убиты люди, стены сметены. Оно висит, судьбы слепая милость, над пропастью печали и войны. Свидетель довоенного уюта на сыростью изъеденной стене. Тепло дыхания и улыбку чью-то оно хранит в стеклянной глубине. Куда ж она неведанная делась? Или по дорогам странствует каким? Та девушка, что вглубь его гляделась и косо заплетала перед ним. Быть может, это зеркало видало ее последний миг, когда ее хаос обломков, камней и металла, обрушившись вниз, швырнул в небытие. Теперь в него и день, и ночь глядится лицо ожесточенной войны. В нем орудийных выстрелов зарницы и зарево тревожные видны. Теперь его ночная душит сырость, слепят пожары дымом и огнем. Но все пройдет, и что бы ни случилось, враг никогда не отразится в нем.